Друзья, всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Хочу сегодня поделиться с вами вот таким камином, которого я сделала сама своими руками. Не забудьте поставить лайк этому видео, если вам понравится, а я покажу вам, как я его делала. Желаю вам приятного просмотра! Итак, для работы мне понадобилось 5 листов утеплителя, толщина 3 сантиметра, клей, супер универсальный у меня, длинная линейка, карандаш, нож и малярный скотч. Беру один лист утеплителя и разрезаю его посередине. Получается, это у меня будет основание камина или пьедестал. Размер у меня 90 на 30 сантиметров. Беру другой лист утеплителя, и мне нужно доращивать длину его. Это у меня будет фасад камина. Размер 90 на 84. Соединяю эти два куска, приклеивая клеем. Потом нарисовала на фасад арку. Высота у меня 60 сантиметров, а ширина проема 40 сантиметров. И вырезала этот проем арки. Я нарезала и приклеила боковые части и перегородки внутренние, чтобы потом к ним приклеить внутреннюю часть арки. Ширина перегородки 24 сантиметра у меня. Далее на фасаде камина я нарисовала полоски. Это будут будущие кирпичики. У меня размер кирпичиков будет 15 сантиметров на 6 сантиметров. И делаю такую разметку. Сделала такую разметку по всему части камина: фасад, боковые части камина и даже внутренние части его. Теперь я взяла маленькую ложечку и нагреваю хвостик на плите, продавливаю утеплитель по намеченным линиям. Тем самым делаю раскладку кирпичей.
Делала я это на кухне, включила вытяжку, открыла полностью окно, поэтому я делаю это в куртке, было холодно уже. И таким образом делаю имитацию кирпичей по всему камину. Далее этот кусок, который мы вырезали из арки, нам нужно его доращивать. Я возьму кусок утеплителя где-то шириной 6 сантиметров, буду доращивать. Вырезаю вот таким образом. И приклеиваю на клей. Это будет у нас задняя часть арки. Теперь нужно приклеить сам камин на основание его. Поэтому я делаю разметку там, где он будет стоять у меня. Беру клей и наношу на самом камине и приклею его к размеченной у меня ранее линии. Далее эту деталь, которую мы доращивали, я сделала уже кирпичную раскладку на ней. И теперь примеряюсь, приклею ее на месте. Все места стыки или неровные места я шпаклевала шпаклевкой по дереву. Далее я взяла новый лист утеплителя и буду делать столешницу для будущего камина. У меня размер столешницы 93 сантиметра на 30 сантиметров. Вырезаю. Теперь я режу выступы на столешнице, чтобы по кругу получилась окантовка.
вот таким образом, чтобы получилось как бы ступенькой. И проделываю с этой стороны также. Теперь работаю над внутреннюю часть арки. Для этого я замеряю ширину, длину, которая мне нужна, и буду делать его из картона. Картон нужно его вот таким образом согнуть, чтобы он принял форму полукруга. Примеряю все. И по одному концу картона я делаю небольшие разрезы, таким образом, чтобы потом приклеить к стенке камина. С этой стороны лучше будет видно. Вот таким образом. Теперь приклеиваю все это на клей. Далее нужно приклеить столешницу к камину. Беру клей, наношу его и приклеиваю столешницу. Поставила тяжелые книги сверху, чтобы хорошо приклеилось. Теперь буду шпаклевать края столешницы. Они у меня не очень ровные, и я такой же шпаклевкой по дереву буду шпаклевать все неровные места. Шпаклевку я наносила местами и 2-3 слоя с промежуточным высыханием, конечно. После этого я хорошо пошкурила все места шпаклевки, и камин уже готов к покраске. Взяла я вот такую краску акриловую на водной основе, она моющаяся. Она густая, поэтому я чуть-чуть налила себе в емкости и разбавлю ее чуть-чуть водой. И крашу камин кисточкой. От кисточки, конечно, было много брызгов, поэтому я решила красить камин на улице.
Благо в те дни было солнечно, и я могла красить на улице. В общем сложности я покрасила камин в 3 слоя, с промежуточным высыханием, конечно же. Далее мне захотелось швы между кирпичиками покрасить краской, поэтому я взяла вот такой универсальный колер, шоколадный цвет, и добавила капельку в белой краске. Получив тем самым светло-светло-бежевый оттенок. Потом я добавила еще чуть-чуть колера, чтобы краска была чуть темнее. И крашу все швы между кирпичиками тоненькой кисточкой. Этим же цветом покрасила и столешницу камина. Но потом решила, что она очень светлого оттенка, добавила еще чуть-чуть колера и другой краски желтого оттенка, и получила чуть темнее оттенок, мне так больше нравится, и покрасила заново столешницу. Далее мне захотелось декорировать камин кирпичиками над аркой, поэтому я взяла утеплитель, вырезала форму кирпичиков. У меня длина 11 сантиметров, ширина 6 сантиметров. И так как утеплитель у меня толстый, 3 сантиметра, я еще разрезала его вдоль. Получилась ширина кирпичика 1,5 сантиметра. И это меня устроило. Таким же образом раскаленной ложечкой провожу по углам кирпичика, придавливая утеплитель, и закругляю чуть-чуть концы.
Вот такую форму получается. Сделала много кирпичиков. В общем, мне понадобилось 7 штук. Этих кирпичей я покрасила 3 раза, 3 слоя белой краской. И теперь приклеиваю их над аркой. Сначала первый по центру. И от него уже и вправо, и влево по одному клею. Захотелось мне декорировать камин. Взяла несколько небольших поленов и намотала на них небольшую гирлянду росу. Тем самым создаю какой-то небольшой мерцающий огонь. Мне очень понравилось, как получилось. Вышло так уютно, так тепло. Камин можно задекорировать по-разному в разных сезонах. Я очень довольна результатом, мои домочадцы тоже. А я с вами прощаюсь ненадолго. До новых встреч. Пока-пока.